о чем вам важно знать прямо сейчас. Давай узнаем, смотри. Есть некая женщина, которая связана с твоим родом. Скорее всего, это бабушка, либо мать. Это пожилая женщина, которая влияет на то, что происходит по твоим линиям судьбы. Когда-то она занималась чем-то темным. Она читала какие-то заклинания в твою сторону или в сторону других людей. Есть группа лиц, которые связаны со всем этим. И это не всегда светлая сторона проявляется в твоей жизни таким образом, что ты можешь болеть, иметь проблемы по роду, с рождением детей, а также оказываешься периодически в каких-то темных ситуациях, которые связаны с коллективом или с группами лиц. Придет время, и ты окажешься в группе, в которой ты почувствуешь уверенность, но также ты почувствуешь силу и ты почувствуешь власть. Истина в том, что твоя сила и власть... Неважно, кто ты мужчина или женщина, связанный с бабушкой или матерью, и ту силу, которую ты почувствуешь во время шабаша, ты с уверенностью реализуешь для того, чтобы изменить свою судьбу, отпустить все прошлое, что мешает твоим чувствам и твоей красоте, сможешь по-настоящему явить свету и миру свое истинное я.